Прислали мне с сайта Gearbest блок питания. Так, ну коробка, как обычно, для данных устройств рвется при транспортировке. Но устройство целое. Значит, блок питания у нас рассчитан на входящее напряжение 100-240 вольт, 50-60 Гц частота. Так, про ток ничего не сказано. Так, выход 12 вольт, 1 ампер. Так, ну корпус клеенный, никаких там диодов или чего-нибудь нету. Так, сейчас попробуем проверить на выдаваемое напряжение. У меня есть розетка такая. Так, значит, берем, у нас мультиметр есть. Сейчас померяем напряжение. Так. 12,5 вольта даже. Во как. Хорошо. Все, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки. Будет еще много разных видео распаковок, обзоров. Всем пока.